Стиралка издает тухлый запах. Знакомо? Избавиться просто. Повторяй за мной. Сначала механический способ. Отодвигаем резинку и вытираем. Дальше отодвигаем следующий слой резинки и вытираем полностью все, что под резинкой. Теперь химический этап. Полстакана уксуса и раствор с содой. 5 ложек на полстакана воды. Заливаем это в отсек, а уксус заливаем в барабан. И запускаем барабан. Режим хлопок, 90 градусов, полный цикл. И запаха как не бывало.